Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд. І в наступні хвилини ми поговоримо про благодійність в Україні. І наскільки комфортно працювати благодійникам в нашому суспільстві в Україні? Про це спілкуємося із Русланом Бахтиєвом, куратором всеукраїнського благодійного фонду Зоряна мрія, вітаю, Руслане Руслане, отож, якщо говорити конкретно про ваш фонд, ну активно ви працюєте, зокрема. І Парламентський канал Рада постійно відслідковував за тим, як ви допомагаєте дітям. Це і дитячі будинки сімейного типу, і родина Батурських, я пам'ятаю. Зараз є нові проекти, нові ідеї, але в цілому, якщо говорити про культуру благодійності, наскільки зараз важко втілювати ці ідеї в життя, можливо, легко втілювати в наших умовах? Ну, сьогодні в Україні уже слава Богу, процес цивілізованої благотворительності почався. В этом году наше как бы, скажем, благотворительное сообщество провозгласило принципы, на которых мы работаем. Это открытость, это прозрачность, публичность и отчетность. Эти принципы позволяют нам установить стандарты, по которым должны работать фонды. Мы должны четко разделять, что существует, допустим, там частная благотворительность, а если она переходит в форму фонда, то тогда уже эта благотворительность не может быть закрытой. Это благотворительность, которая должна быть освещена с точки зрения средств массовой информации. Мы должны предоставлять свои финансовые отчеты о том, что как мы тратим эти деньги, как мы привлекаем, кто участвует в процессе благотворительности. И, конечно, допустим, наш фонд является такой открытой площадкой. Он является открытой площадкой для молодежи, он является открытой площадкой для социально-активных групп. Вот, например, сейчас пошла такая тенденция, когда люди, например, там, возраста там, 27, 35, 40 лет, ну, скажем, достигшие определенного материального уровня, они понимают, что им хочется делать что-то полезное для страны да, или для детей, для конкретной группы. И они объединяются, вот у нас, например, есть прекрасное сотрудничество с такой байкерской группой, как Мотосейф, такая благотворительная ассоциация, да, которая ездит в наши детские дома, проводит мастер-классы, общается с детьми. Туда едут мужчины, которых не хватает в детских домах. И поэтому, скажем, вот такого, к нам просто приходят люди за консультациями спрашивают, как лучше развивать благотворительность. Поэтому мы как бы вот работаем в этом направлении. А в целом надо сказать, что все равно у нас очень сложно идут процессы благотворительности в Украине. До сих пор уровень нашего сознания находится, что ну, благотворительность это нечто очень личное, очень закрытое, и этого делать ну, нужно, когда ты достиг какого-то материального уровня. А на самом деле да, доброе дело заключается не только в передаче финансов. Да, ты можешь быть полезен своими там, ресурсами, знаниями, возможностями. Да, и это тоже форма благотворительности. И поэтому мы как бы призываем всегда всех, кто занимается вот такой скрытой благотворительностью, выходите на поверхность, mm -hmm. занимайтесь открытой благотворительностью, потому что она уже не расценивается как пиар, она расценивается как ну как бы как элемент гражданского общества. А фонд как раз таки является вот такой, таковой площадкой. Ну и кроме того у нас, конечно, есть э, проект, который связан э, с, под, э, с развитием волонтерского движения. Мы 4 года работаем с Национальным авиационным университетом. Там у нас существует, ну как бы и у нас, и у них есть школа волонтеров. Да? Мы проводим занятия там и здесь, где мы вообще подошли в этом году абсолютно новую программу внедрили. Раньше мы приглашали людей со стороны, чтобы они обучали наших волонтеров. Сейчас наш опыт, наши знания, их достаточно для того, чтобы приучать, скажем, не приучать даже, а показывать молодежи, как нужно работать ну, вот в этой социальной сфере. И у нас достаточно хорошо получается. Насколько реально молодь сегодня хочет быть, опановывать эти знания? Наскільки я готова там дійсно допомагати, то це ж не адміністрація Національного авіаційної університету змушує прийти да. до вас і а, ну, там, поспілкуватися чи прогуляти пари. Ну відверто про це можемо говорити. Конечно, звісно. Ну, смотрите, якщо, допустим, школа волонтерів, да, добровольчество, то ну как бы адміністративний ресурс ми використовувати ніяк не можемо, ми і не хочемо його. використовувати. Мы за 4 года обучили порядка 120 волонтеров. В нашем активном запасе находится ну, порядка 30-35 волонтеров. Ну, скажем, те уже ребята, которые выпустились, ушли, скажем, работать куда-то, понятное дело, мы ставим перед собой далеко идущие цели. Если человек прошел через нашу школу волонтеров, да, он остается волонтером на всю свою жизнь, и на новом месте работы он продолжает, в том числе, и следить за работой нашего фонда, и мы с этим сталкивались, звоня вот в абсолютно незнакомые организации, рассказывая о том, что какой мы фонд, и uh -huh. ты встречаешь звонок, что говорит, да, мы знаем вас, мы знаем ваш фонд, да, и это очень приятный момент. И поэтому как бы все строится исключительно на добровольных принципах. Благотворительность не может быть принудительной. Вы ви дуже важливу тему порушили те, що насправді більш-менш відомі українські політики чи люди, які заробили гроші Хочуть створити благодійний фонд для того, щоб е, ну, попіаритись, так а, а ви кажете про те, що зараз це не працює в наших, е, е, в наших реаліях. З іншого боку, це конкуренти. Тобто людина створила, воно не працює але і не дає можливості і вам розвиватися. Так? Як з цим боротися? Як пояснювати людям, що дійсно і треба йти до тих організацій, які системно працюють, яким є що показати, є що розказати, як ну і зокрема, і згідність показати, тому що не. це так само. дуже важно работать публично и прозорно. Ну, в канун парламентских выборов мы, вот это мы украинский форум благотворителей, да, куда наша, наш фонд входит уже несколько лет, проходила ну дискуссии, где мы обсуждали, можно ли использовать фонды в политических ну, предвыборных кампаниях безусловно даже у тех известных политиков у которых есть фонды и в принципе этим фондом есть чем гордиться они не используют в политических технологиях ну скажем свои данные благотворительные структуры потому что в период предвыборной кампании использование фонда приносит только обратный эффект но при этом, как бы, если у человека есть желание системно изменять, ну, скажем, ситуацию в одном ли регионе, в одном районе, то он, безусловно, может использовать фонд, ну, вы понимаете, фонд не должен только брать, да, он должен еще что-то отдавать. Он должен работать на социальный имидж человека, который как бы благотворит на протяжении многих лет. И если, например, это системная работа, то не благотворитель должен рассказывать о том, какой он хороший, как правильно он совершает там, добрые дела. А это должен делать фонд. И фонд это умеет делать, он может показывать, как правильно совершать благотворительные акты, да, как так, чтобы они приносили пользу и обществу, потому что вот эти бессистемные какие-то вливания в разные направления, они ничего не приносят. Ни пользу ни благотворителю, ни пользу обществу. Только системные работы. И в результате, когда, скажем, вот у нас есть даже такие примеры, когда э, вот э, там в прошлом там э, достаточно известные политики, и даже там, допустим, э, там со скандальным каким-то прошлым, да, они открывают на сегодняшний день, которые работают системно. Да, и эти фонды будут работать в конце концов на их имя, но за один год, скажем, выстроить свою какую-то, знаете, там благотворительную, благотворительный образ невозможно. И на это нужно, конечно, тратить год, два, три, и тогда это будет давать результат. Ну а и иные благодейные фонды, они же для вас не конкуренты. То вы делаете одну и ту справ, добрую справу для всех. Понимаете, тут нет, какая может быть благотворительность, мы все работаем в одном секторе, понимаете, мы единомышленники, это самое главное. Конечно, есть у нас сильные фонды. Да? Мы знаем все фонды, которые на слуху. Это донорские фонды. Они uh -huh. не привлекают средств, они используют только средства своих доноров. Да? И они делают эту системную работу. И делают очень хорошо, очень качественно. Да? Есть фонды такие, как мы. Мы операционный фонд. Там за нами не стоят ни политики, ни бизнесмены и все, что мы можем найти и реализовать на свои проекты, на наши три детских дома, то мы и делаем. Все зависит от того, как мы сумеем достучаться. Мы привлекаем средства и мы направляем эти средства уже в социальные, скажем, наши личные там детские дома и в ну, те проекты, которые там, скажем, ну, нам кажется на сегодняшний день наиболее важными. И знаете, вот мы объединенные в Украинский форум благотворителей, мы вырабатываем ежегодно, скажем, ну, какие-то общие направления развития. Да? Мы подводим итог, вот уже разработаны стандарты, и по ним мы продвигаемся. Ну напевне, найцікавіше це про те, що казали і давні мислителі, що можна говорити скільки хочеш, Ти хочеш допомогти мільйонам. Але якщо ти предметно одній людині ніколи в житті не не допоміг, то це зводиться на нівець. Я Хочу от поговорити більш детально про останній вашій проект, тому що ну просто взрив в інтернеті, телебачення, сюжети я бачив по провідних телеканалах. Обрані дети это хлопчик, который тяжело хворий. Вы ему помогли выдать эту книжку. Сегодня пришли к нас. если да. более детально, да, можно. На самом деле, э, эта книга ⁇ Судьба ⁇ Она появилась у нас уже, э, скажем, ну, вот рукопись этой книги. Она появилась ну, около трех лет назад. Я познакомился в, журна... в Севастополе с журналистом Алексеем Ниловым, и он мне рассказал о том, что есть в Ялте юноша, который с 13 лет пишет книги, а случилось так, что в 13 лет он вынужден был покинуть там по разным причинам, в том числе и по здоровью школу. Через год он уже не смог ходить, потому что ДЦП и плюс, скажем, вот развивающиеся миопатии мышц, это усыхание мышц, привели к тому, что он перестал как бы самостоятельно, ну, утратил эту возможность передвигаться. Но при этом, знаете, когда я увидел эту историю, когда я прочитал эту книгу, я понял, что это... Ну, скажем, нужно приложить вот усилий столько, чтобы об этой книге, об этом мальчике узнала вся Украина, а может быть и даже за ее пределы. Ну, потому что а... вот деле, может быть и таких людей. А конечно, лишь, конечно цей, понимаете, это А женщин. это мы да, мы показываем, мы не можем, конечно, потянуть всех талантливых э, ребят э, инвалидов Украины, да, но мы хотим сказать, что если даже наш небольшой фонд Приложил усилия, и на свете появилась вот такая замечательная книга, как Избранные дети, то другие фонды, скажем, люди, которые собираются в, ну, в какие-то там социальные группы, проявляющие активность, они могут сделать то же самое. И на сегодняшний день я хочу сказать, что эта книга, ну, она, вот, она очень тяжело давалась, да, потому что у нас не было опыта, как публиковать, вернее, издавать эту книгу, куда идти. и дошли до того, что вот знаете, мы пришли вот так на обум к Ивану Антоновичу Малковичу, да, который известный uh -huh. издатель Украины, да, который выпускает там вкусную литературу, которую там приятно держать в руках. И, в общем-то, можно сказать, что с его благословения у нас познакомилась с двумя замечательными писательницами, Татьяной Поляковой и Терри Басария, которые сделали литературную обработку этой книги. И вот 25 января эта книга была опубликована. Мы сделали первую приторжественную презентацию в доме музея Антона Павловича Чехова в Ялте. Это проходило под эгидой горсовета Ялтинского, где встретились два Антона. Антон Павлович Чехов и наш Антон Морозов, два писателя. Вот, где эта книга была представлена ялтинской общественности. Это ну, было очень теплое, замечательное мероприятие. Слава, вот у нас хвилина до завершения да. эфира, залишается Зрозуміло, что сейчас идет кампания ну, пропаганды популяризации цієї книги, чтобы ці рассказать про автора и просто прочитать ее историю. Да. А что да. дальше? Что за этим следует? Да, мы пошли дальше. Дуже сейчас коротко. мы в конце, вернее в начале июня, мы планируем провести благотворительное чаепитие в народных традициях, где мы приглашаем разных людей поучаствовать в этом проекте. На эти средства, которые мы соберем на чаепите, будет куплен автомобиль для выполнения функции инвотакси, социального такси. Это для ялтинских инвалидов мы собираем деньги сейчас. Чтобы инвалиды могли воспользоваться бесплатной перевозкой там, к месту их потребностей. Поэтому, скажем, задача вот через Антона Морозова, через его творчество мы двигаемся дальше. Мы решили помочь ялтинским инвалидам. Зрозуміло, я дякую вам за розмови. І ну, я думаю, що люди, які подивляться обов'язково цю програму, долучаться до вас, приєднаються і допоможуть. Ну чим зможуть насправді Спасибо. дякую ще раз. Глядачем нагадую, що це була думка Руслана Бахтиєва, Він є куратором всеукраїнського благодійного фонду Зоряна мрія залишайтеся з нами і на все добре. Вам.